Франчайзинг сейчас называют одним из основных драйверов малого и среднего бизнеса. Об этом поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте. Я представляю гостя в студии Артур Шарифуллин, идеолог франчайзинга, предприниматель. Артур, здравствуйте. Здравствуйте. Для начала давайте наших телезрителей введем в курс дела. Я понимаю, что многие, может быть, знают, что такое франчайзинг, но тем не менее дадим определение, чтобы уже всем окончательно было понятно. Франчайзинг – это один из видов масштабирования бизнеса, при этом самый трендовый сейчас. И это один из катализаторов рыночной экономики, то есть один из ускорителей всех рыночных экономических процессов. История франчайзинга составляет уже более 150 лет, возник он на Западе, и, по мнению многих экономистов, является основным драйвером экономики и позволил как раз западной экономике так сильно вырасти. Сейчас на очереди мы. В России франчайзинг начал развиваться в 90-х годах, но это были такие зачаточные проявления. В 2000-х годах уже франчайзинг начал развиваться быстрее, и сейчас, в 2020-х годах, в связи с уходом многих западных компаний, многих западных моделей, франчайзинг в России приобрел второе дыхание. И очень много компаний в нашей стране сейчас по этой модели развиваются, масштабируют свой бизнес. Конечно, франчайзинг вместе с тем позволяет и приобретателям франшизы, покупателям, молодым предпринимателям, они называются франчайзи, получить готовую бизнес-модель и развить свой бизнес намного эффективнее, намного успешнее, не совершая тех ошибок, которые совершал в свое время основатель франшизы. Вот вы сейчас говорите о том, что западная экономика расцвела благодаря франчайзингу, теперь на очереди мы. Расскажите, вот за последние годы какова тенденция, какие, может быть, есть примеры, почему это может быть путем к успеху для подъема экономики? Франчайзинг развивается достаточно быстрыми темпами, более 20-30% в год. Франчайзинговый рынок развивается. При этом модели развития франчайзинга две. Это по договору коммерческой концессии, который регистрируется в Роспатенте, и по лицензионному договору передачи ноу-хау. По двум договорам франчайзинг развивается. В связи с уходом западных компаний, например, ушел у нас Макдональдс, возникла «Вкусная точка», также другие компании уходят, и российские бизнесы на это пустое пространство, они в любом случае выходят. Мы сами способствовали созданию нескольких тысяч франшиз, многие из которых стали на сегодняшний день федеральными игроками. Кстати, из Республики Башкортостан данные бизнесы тоже есть. Например, федеральная сеть по продаже рыбы и морепродуктов «Шефпорт». Здесь из Уфы родом. При этом производство само рыбы и морепродуктов, полуфабрикатов из них, находится здесь в Уфе. Сеть магазинов «Кинг Стор» также находится в Уфе. Сеть магазинов «Мастер зрения» также из Уфы. И, на самом деле не только из Уфы. Есть у нас бизнесы и из Туймазов, и из Нефтекамска, и из Белебея. Даже из малых городов сейчас предприниматели активно выходят на франчайзинговый рынок. То есть франчайзинговый рынок – это, по сути, именно ниша для начинающего предпринимателя, правильно понимаю? Вот я организовала свой бизнес, и чтобы его масштабировать, я могу перейти именно в это направление, правильно? На самом деле не совсем. Для того, чтобы развиваться по франчайзингу, у вас бизнесу должно быть уже от 1 до 3 лет минимум. Если больше, то лучше. От 3 до 10 точек своих филиальных. Именно тогда ваша бизнес-модель, она проверенная, она успешная, и вы можете уже ее рекомендовать вашим покупателям, другим франчайзи. И, наверное, это возможность из малого бизнеса стать средним, но не из микро-малым. Вначале малым бизнесом вы должны стать самостоятельно. Покупатели же франшиз, те, кто открывает свой первый бизнес, либо хотят открыть бизнес при поддержке, да, действительно, это предприниматели, которые только стартуют свой путь. Как вообще франчайзинг помогает развитию региона? Вот вы сейчас сказали, что у нас в Башкортостане есть несколько успешных примеров, назвали, причем не только в Уфе, в других городах. Если говорить о регионах России в целом. Давайте разберем пример Башкортостана. Когда у нас сеть из Башкортостана начинает свое развитие по регионам нашей страны, она получает паушальные взносы. Это оплата за покупку франшизы. Эти паушальные взносы поступаются на расчетный счет башкортостанской компании, она платит налоги здесь, в республике. Более того, дальше она начинает продавать свою продукцию, которую производит здесь, в Башкортостане, продает ее по другим регионам. Опять же, деньги стекаются в республику, и налоги оплачиваются здесь, в республике, в местный бюджет. Если говорить про всю страну целиком, то здесь более глубокая идея. Франчайзинг – это возможность более успешным бизнесом занимать места менее успешных бизнесов. Вспомним 90-е, 2000-е годы. Я думаю, многие наши зрители эти времена помнят, когда мы приходили покупать одежду на рынок и переодевались на картонке, стоя за ширмой какой-то. А сейчас мы видим везде
хорошие магазины с хорошим сервисом, с комфортом. И это в том числе франчайзинг, потому что 90% всех магазинов, которые развиваются в ритейле, по продаже одежды в том числе, это франчайзинговая модель. Либо давайте вспомним магазины еда, продукты, которые есть, я думаю, в каждом городе, маленьком, большом. Какой там был уровень обслуживания и сервис, и сейчас в крупных федеральных сетях, таких как «Пятерочка», «Магнит», не знаю, можно их называть или нет. В любом случае, в связи с быстрым развитием таких федеральных либо франчайзинговых сетей, качество и сервис для наших граждан, он улучшается. И вся экономика тем самым растет. Создается десятки тысяч новых рабочих мест в стране. Если говорить о государстве, существуют ли какие-либо программы поддержки для франчайзинга? Да, программы поддержки существуют. В основном они носят региональный характер. Есть субсидирование на покупку франшизы, есть субсидирование на возврат инвестиций. В Москве, Московской области, в регионах также данные программы существуют. Конкретно, если в Башкортостане, нужно посмотреть. И если нас смотрят представители правительства, я бы очень попросил их такую программу в Башкортостане тоже сделать, чтобы башкирские предприниматели открывали как можно больше франшиз. А если мы говорим с вами, мы поговорили с вами о предпринимателях, которые развивают свой бизнес, да, и готовы реализовывать франшизы. А вот кто покупает франшизы? Это, как правило, молодые люди или, наоборот, это состоявшиеся бизнесмены? Есть несколько категорий покупателей франшиз. Основная категория – это наемные сотрудники, которые решили попробовать что-то свое. Есть также категория топ-менеджеров, которые умеют управлять бизнесом, но не являются сами создателями, предпринимателями, потому что это другая черта немножко натуры. Есть люди, которые покупают франшизы своим близким, женам, детям, мужьям, по-разному бывает. Есть так называемые инвесторы, либо коллекционеры франшиз, которые покупают себе несколько бизнесов, чтобы иметь доход с каждого из них, диверсифицируют свои доходы. Такая категория покупателей у нас тоже есть. Расскажите, какую роль играют именно поддерживающие организации? Потому что, ну, вот если вот берем тех людей, которые там с нуля условно приобретают франшизу, есть какая-то, может быть, организация, которая помогают, которая направит, или можно быть вообще без образования, чтобы заниматься этим? Самым основным помогатором, помощником в этом является, конечно, франчайзер, тот человек, который продает франшизу. Он и является тем самым наставником, который проводит молодого предпринимателя от точки А до точки Б. То есть в этом и заключается функция франчайзера. Франшиза продается не просто ради бренда своего, особенно в российских бизнесах, которые еще не обладают таким сильным брендом, как вышеупомянутые там западные компании. В первую очередь это поддержка. Поддержка от франчайзера, франчайзи. Полностью научить его всем бизнес-процессам. Их в бизнесе мы выделяем 10. Все эти бизнес-процессы структурируются в руководстве по управлению франшизой и руководстве по управлению франчайзинговой сетью. И именно по ним начинающий предприниматель идет. Когда мы с вами изучаем какие-то предметы, физику, химию, мы изучаем ее по учебникам. Но почему-то, когда мы открываем бизнес, мы думаем, что это можно сделать вот так, без каких-либо знаний. Это, конечно, не так. И вот эти знания отдельно в пекарне, отдельно в продаже там, рыбы, морепродуктов, отдельно в продаже там, мороженого, в любом случае должны быть собраны, упакованы в виде знаний, в виде книги. И вот именно эти знания и передает франчайзер франчайзи. Помимо этого он является таким репетитором, который следит за тем, чтобы франчайзи изучал эту книгу и действовал ровно по ней. Расскажите, вот в каких сферах у нас сейчас наиболее развит франчайзинг? Вот, может быть, это продукты питания, производство одежды? Раньше франшиза была более развитой, конечно, в сфере общепита. Большинство компаний, которые развиваются по общепиту, кафе, рестораны, они развиваются по франчайзинговой модели. Франчайзинг в области ритейла, в области продажи одежды, о которой я говорил, это тоже очень развитая сфера. Но сейчас франшиза развивается в абсолютно разных направлениях. Программирование, обучение детей робототехнике, то же самое общепит, бьюти-индустрия, товарный франчайзинг, это рыбная франшиза, продажа лимонадов, продажа мороженого. Абсолютно в разных сферах. Сейчас новые направления, это в том числе и с животными связанные франшизы, очень быстро развиваются. Это груминговые направления, зоогостиницы. Все практически то, что есть, способно развиваться по франшизе, если в этом есть экономическая целесообразность. А как это проверить? А это как раз-таки делают специалисты, которые занимаются процессом создания франшиз. Они заполняют анкетирование,
вместе с владельцем франшизы и по результату уже понимают, ваша модель франшизы пригодна или нет. Но грамотные специалисты могут найти франшизу пригодную часть практически в любом бизнесе. Опять же, в том же самом Западе по франшизе развиваются хоккейные лиги, футбольные лиги, баскетбольные лиги, сами киновселенная Marvel, всем известно, тоже развивается по франшизе. Представьте, насколько широкий охват франчайзинга вообще существует. Какие перспективы франчайзинга у нас здесь, в России? Вот как вы думаете, какие наиболее перспективные отрасли? Понятно, что сейчас вот они есть везде, вы сейчас нам сказали, но тем не менее, есть же какие-то вот прям вот, азы первые, самые популярные. Мы делим все отрасли франчайзинговые на 3 основные категории. Первое – это постоянный спрос. О них я уже сказал, общепит, бьюти-индустрия. Они были, есть и будут всегда. Второе – это хайповые сферы. Сферы, которые сегодня в один день расцвели, но завтра могут закрыться. Мы в такие сферы не рекомендуем входить, потому что это большие риски. Например, во время пандемии такой хайповой сферы было вышивание масок. Но пандемия закончилась, эти маски никому не нужны. Многие люди, которые вложили свои деньги в эти аппараты, сейчас не могут их отбить. И третье – это трендовые направления. Направления, которые быстрыми темпами сейчас растут. Это IT-ниша, нейросети сейчас, обучение детей нейросетям. Множество таких направлений тоже существует. О них мы, я думаю, поговорим отдельно, расскажем, но уже в другой передаче. Артур, спасибо огромное, что пришли сегодня к нам в студию, поделились именно теми знаниями, которые у вас есть, о новых тенденциях в экономике, как Республики Башкортостан, так и России. Спасибо отдельно за примеры, которые у нас есть в Республике Башкортостан, успешного ведения. Надеюсь, что мы с вами еще не раз увидимся. Спасибо за то, что пригласили. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.